Вы верите, что понимаете женщин? Если ваш ответ «да», вы, вероятно, живете иллюзией. Большинство мужчин понятия не имеют, как женщины на самом деле думают, действуют и выбирают мужчин, с которыми хотят общаться. И прежде чем вы скажете, что это не имеет значения, я хочу напомнить вам одну важную вещь. То, чего вы не знаете, заставляет вас упускать возможности, делает вас заложником отказов и превращает вас в парня, который преследует, пока другие доминируют в игре. Сегодня мы поговорим о женских психологических тайнах, тех истинах, о которых вам никто не говорит, потому что они хотят, чтобы вы оставались в неведении, всегда пытаясь и терпя неудачу. Прежде чем мы углубимся в эту тему, мне нужно, чтобы вы сделали что-то простое, но жизненно важное, поставили лайк этому видео и подписались на канал. Эти действия помогают этому контенту охватить больше таких мужчин, как вы, которые устали от манипулирования и хотят понять, как все работает на самом деле. Приготовьтесь, ведь то, что вы здесь узнаете, может изменить вашу жизнь. Номер 1. Как женщины на самом деле выбирают мужчин. Если вы думаете, что женщины выбирают только по внешности или деньгам, вы глубоко заблуждаетесь. Конечно, эти факторы могут поначалу привлечь внимание, но что действительно определяет, выберет ли она вас, так это эмоциональные и подсознательные аспекты. Женщины не делают логический выбор, они выбирают с эмоциями. Это означает, что то, как вы заставляете ее чувствовать, важнее всего, чем вы обладаете или показываете. Если вы передаете уверенность, защищенность и эмоциональный накал, вы уже впереди большинства. С другой стороны, если вы не уверены в себе, колеблетесь и всегда ищете одобрение, она откажется от вас, даже не задумываясь. Женщин привлекают мужчины, которые знают, кто они и чего хотят, потому что это вызывает чувство стабильности и желания. И вот в чем дело. Они делают долгосрочный выбор в зависимости от того, как вы справляетесь с трудными временами. Итак, в следующий раз, когда вы будете общаться с женщиной, забудьте о попытках произвести на нее впечатление поверхностными вещами. Сосредоточьтесь на том, как вы можете передать эмоциональную силу и баланс. Вот что действительно важно. Номер 2. Сила тайны. Почему они любят непредсказуемое. Если вы из тех парней, которые всегда доступны, всегда говорят все о себе и никогда не хранят ни капли тайны, вы уже проиграли, даже не начав. Женщин привлекает то, что они не могут понять. Тайна пробуждает в них любопытство и вызывает почти автоматическое желание узнать о вас больше. Вот почему быть непредсказуемым так важно. Когда вы становитесь предсказуемым, она теряет интерес, потому что чувствует, что уже знает все, что нужно знать. Но будьте осторожны, быть загадочным не значит быть холодным или отстраненным. Это означает знать, что и когда раскрыть. Делитесь интересными подробностями о своей жизни взвешенно и стратегически, оставляя ей возможность задавать вопросы или хотеть узнать больше. Также удивляйте ее неожиданными действиями и словами. Это создает захватывающую динамику, которая заставляет ее чувствовать влечение к вашему присутствию. В мире, где большинство мужчин очевидны и скучны, немного загадочность может стать разницей между тем, чтобы ее игнорировали, и тем, чтобы оказаться в центре ее внимания. Номер 3. Понимание женских эмоций для создания связи. Слышали ли вы когда-нибудь фразу «женщины эмоциональны»? Что ж, это правда, но не в том поверхностном смысле, как полагают многие мужчины. Женские эмоции сложны и часто противоречивы. Если вы не знаете, как с этим справиться, вы быстро разочаруетесь и будете отвергнуты. Создание эмоциональной связи означает, что вам нужно научиться интерпретировать и подтверждать ее чувства, не находясь под их контролем. Когда она делится чем-то личным, не отвечайте просто логически или пытаетесь решить ее проблему. В ответ покажите, что вы понимаете, что она чувствует. Это не слабость, это эмоциональный интеллект. Женщины хотят общаться с мужчинами, которые знают, как ориентироваться в своем эмоциональном мире, не выглядя при этом отчаявшимися или снисходительными. Не пытайтесь быть героем или решить все ее проблемы. Иногда все, что ей нужно, это быть услышанной. Если вы овладеете этим навыком, вы сможете создать глубокую связь, о которой многие мужчины даже не догадываются. Номер 4. Влияние эмоциональной безопасности на женское влечение. Если вы все еще думаете, что секрет привлечения женщин кроется в вашей внешности или в том, что у вас есть, вам нужно все переосмыслить. Что действительно привлекает женщин на подсознательном уровне, так это чувство эмоциональной безопасности.
Это означает, что они хотят знать, что вы надежны, стабильны и способны справляться с трудными ситуациями, не теряя контроля. Мужчина, который бурно или неуверенно реагирует на невзгоды, быстро становится отталкивающим. Эмоциональная безопасность не означает, что вы никогда не должны проявлять уязвимость, а скорее то, что вы должны уметь контролировать свои эмоции и зрело справляться с проблемами. Когда вы демонстрируете, что являетесь якорем в хаотическом мире, она автоматически чувствует, что может вам доверять. И это непреодолимо для большинства женщин. Работайте над своей эмоциональной стабильностью, ведь именно от этого будет зависеть, насколько вы будете желанны и ценны. Номер 5. Важность валидации и как ее использовать, не выказывая при этом нужды. Комплименты обладают невероятной силой, но только если их правильно использовать. Большинство мужчин совершают две серьезные ошибки. Либо они вообще не ценят женщину, либо хвалят ее настолько, что кажутся отчаявшимися. Секрет в балансе. Женщины хотят, чтобы их ценили, но не преувеличенно или явно. Когда вы говорите комплимент, сделайте его конкретным и искренним. Например, вместо того, чтобы говорить «ты красивая», скажите что-то вроде «мне нравится, как ты говоришь о своих увлечениях, я могу сказать, что это очень много значит для тебя». Этот тип проверки более эффективен, поскольку он выходит за рамки поверхностного. Но будьте осторожны, используйте похвалу умеренно. Если вы постоянно пытаетесь угодить ей словами, вы будете выглядеть нуждающимся и неуверенным в себе. Женщины ценят мужчин, которые умеют распознавать свои качества, но также имеют стандарты и ожидания. Подтвердите, но не потеряв свою позицию. Это создает здоровую и привлекательную динамику. Номер 6. Почему женщины эмоционально проверяют мужчин? Если вы когда-нибудь оказывались в ситуации, когда казалось, что женщина дразнила вас или оспаривала ваше решение, поздравляю, вы прошли испытание. Женские эмоциональные испытания – это не злоба и не манипуляция, это подсознательные механизмы, которые они используют для оценки своей эмоциональной силы и подлинности. Когда женщина бросает вам вызов или подвергает сомнению то, что вы делаете, на самом деле она пытается выяснить, являетесь ли вы тем, кем себя называете. Худшее, что вы можете сделать в такие моменты, это отреагировать оборонительно или раздраженно. Это лишь подтверждает, что у вас нет эмоционального контроля. Вместо этого отвечайте спокойно и уверенно. Покажите, что вас нелегко поколебать и что вы знаете, кто вы есть. Когда проходишь эти испытания, она чувствует, что перед ней мужчина, который этого достоин. Поэтому в следующий раз, когда вы будете проходить тестирование, помните, это возможность, а не угроза. Номер 7. Невербальное общение. Что они воспринимают без ваших слов. Слова, которые вы говорите, важны, но поверьте мне, они имеют гораздо меньший вес, чем язык вашего тела. Женщины улавливают тонкие сигналы в вашем поведении, даже если вы не произносите ни слова. Ваша поза, ваши жесты, тон вашего взгляда и даже то, как вы занимаете пространство вокруг себя, несут четкие сообщения о том, кто вы есть. Если вы сутулитесь, избегаете зрительного контакта или ерзаете, вы, по сути, кричите о своей неуверенности. С другой стороны, прямая осанка, расслабленные плечи и уверенная улыбка демонстрируют, что вы уверенный в себе мужчина. Зрительный контакт имеет особую силу. Когда смотришь на нее с искренним вниманием, но без преувеличения, создается ощущение мгновенной связи. И помните, небольшие действия, такие как легкий наклон к ней, когда она говорит, или использование открытых, естественных жестов, могут иметь решающее значение. Невербальное общение – это ваше первое и самое сильное впечатление, поэтому используйте его с умом. Номер 8. Секрет контролируемой уязвимости. Вы наверняка слышали, что настоящие мужчины не показывают слабости. Но вот удивительная правда. Уязвимость, если ее использовать контролируемым образом, является одним из самых мощных инструментов, которые вы можете использовать для связи с женщиной. Демонстрация того, что у вас есть чувства, что вы столкнулись с проблемами или что у вас есть человеческие страхи, не делает вас слабым, делает тебя настоящим. Секрет в балансе. Не путайте уязвимость с сожалением. Открытие чего-то личного, но уверенно, демонстрирует зрелость и смелость. Например, рассказав о том, как вы преодолели важную проблему или о том, как что-то вдохновило вас, вы можете вызвать сочувствие и связь. Но будьте осторожны.
Не превращайте это в эмоциональный монолог или поиск жалости. Женщин привлекают мужчины, которые могут быть честными в своих эмоциях, но при этом имеют силу и стойкость противостоять им. Контролируемая уязвимость создает мост доверия и близости, но только в том случае, если он используется в нужное время и правильным способом. Число 9. Роль тонкого лидерства в отношениях. Женщины ценят мужчин, которые умеют руководить, но это не означает, что они должны быть авторитарными или контролирующими. Тонкое лидерство – это способность проявлять инициативу, уверенно управлять ситуацией и внушать безопасность. Это может быть так же просто, как выбрать, куда пойти поужинать, спланировать свидание или принять решения, которые облегчат жизнь вам обоим. Главное – показать, что у вас есть план, но вы готовы выслушать ее мнение. Тонкий лидер готов сотрудничать, а не навязываться. Это покажет, что вы заслуживаете доверия и что она может расслабиться, зная, что вы способны обо всем позаботиться. Лидерство проявляется и в мелких деталях. Первым поздороваться с кем-то при встрече, открыть дверь или спокойно разрешить непредвиденные ситуации. Женщин привлекают мужчины, которые берут на себя ответственность, не проявляя неуважения и не умаляя своего голоса. Помните, лидерство – это демонстрация силы, но делать это нужно с уважением и балансом. Номер 10. Как стать незабываемым в глазах женщины. Хотите знать, как превратиться из просто еще одного парня в мужчину, о котором она не может перестать думать? Секрет в том, чтобы оставить эмоциональный след. Это значит не просто рассмешить ее или произвести на нее впечатление своими историями, но и создать значимые и аутентичные моменты. Покажите ей что-то отличное от того, к чему она привыкла. Это может быть обстоятельный разговор о чем-то, что для нее действительно важно, неожиданный жест, демонстрирующий внимание к деталям, или даже уникальный опыт, которым вы поделились. Но главное – заставить ее почувствовать. Женщины не помнят общие слова или действия, они помнят, какие чувства вы заставили их почувствовать. Будьте искренними, любопытными и уверенными в себе. И, прежде всего, проявите искреннюю заинтересованность в том, чтобы узнать ее поближе. Когда вы сможете создать эту связь, вы не только станете незабываемым, но и установите стандарт, которого могут достичь лишь немногие мужчины. Число 11. Очарование настоящего и правдивого человека. Настоящие мужчины сейчас большая редкость. Большинство стараются быть такими, какими, по их мнению, хотят женщины, и это сразу воспринимается как ложь. Подлинность имеет большое значение, поскольку она передает доверие и безопасность. Мужчина, принимающий себя таким, какой он есть, умеющий ценить свои качества и работать над недостатками, автоматически становится привлекательнее. Быть искренним означает говорить то, что вы думаете, но с уважением и действовать в соответствии со своими ценностями, даже если это противоречит ожиданиям общества. Это не разрешение быть грубым или высокомерным. Это напоминание о том, что ваша сила в том, чтобы быть самим собой. Женщин привлекают мужчины, которые не заботятся о том, чтобы произвести впечатление, но, естественно, выделяются своей сущностью. Работайте над познанием себя и принятием себя. Это основа для настоящего и длительного привлечения женщин. Номер 12. Как понять молчаливые сигналы, которые посылают женщины. Наконец, один из величайших психологических секретов женщин заключается в посылаемых ими молчаливых сигналах. Женщины гораздо больше общаются жестами, взглядами и позами, чем прямыми словами. И вот в чем проблема. Большинство мужчин просто не обращают на это внимания. Если она играет со своими волосами, разговаривая с вами, наклоняясь к вам или поддерживая длительный зрительный контакт, это явные признаки интереса. С другой стороны, если она избегает смотреть прямо на вас, скрещивает руки на груди или незаметно отходит, это может указывать на то, что ей некомфортно. Чтобы научиться читать эти знаки, требуется практика и чувствительность, но этот навык позволит вам намного опередить большинство людей. Более того, реагируйте на эти сигналы естественно, без принуждения и преувеличения. Когда вы поймете, о чем она молча говорит, вы сможете разумно и эффективно скорректировать свой подход, создавая гораздо более аутентичную и плавную связь. Давайте продолжим видео, но сначала, если вы зашли так далеко, моя любовь, оставьте комментарий ниже, указав слово «100%» или что-то подобное, чтобы сообщить вам, чтобы подтвердить, что вы узнали из видео на данный момент. Чтобы увидеть больше интересных тем, подпишитесь на канал, поставьте лайк видео и поделитесь им позже. Теплое физическое прикосновение, которое покоряет.
Вы когда-нибудь задумывались, как некоторым мужчинам удается создать настолько сильную связь с женщиной, что это кажется волшебством? Дело не в удаче, внешности или деньгах. Это умение. И одним из самых мощных инструментов в этом арсенале является физическое прикосновение. Да, то, как вы к ней прикасаетесь, может полностью изменить ход взаимодействия. Но будьте осторожны. Если вы не знаете, что делаете, прикосновение, призванное вызвать влечение, может свести на нет ваши шансы. Прежде чем мы начнем, я хочу, чтобы вы сделали кое-что важное, поставили лайк этому видео и подписались на канал. Это помогает продолжать предоставлять вам контент, который меняет ваше представление о взаимодействии с женщинами. Теперь обратите внимание, физическое прикосновение – это тихий, но чрезвычайно мощный язык. При правильном использовании он создает комфорт, желание и неоспоримую химию. Но если использовать его неуклюже или не вовремя, он может все испортить. Сегодня мы собираемся погрузиться в секреты физического прикосновения, которое действительно побеждает. Номер 1 – сила тонкого прикосновения в начале соединения. Любой великий пожар начинается с искры. И в игре соблазнения этой искры является тонкое прикосновение. В начале общения небольшие жесты могут создать атмосферу комфорта и привлечь ее внимание к вам так, как слова никогда не смогут. Но секрет в том, как сделать это так, чтобы не выглядеть агрессивным или принудительным. Легкое прикосновение к руке, когда вы смеетесь над чем-то, что она сказала, небольшая поправка к ее волосам, когда ветер их распутывает, или даже простое действие, когда вы держите ее руку на мгновение, чтобы помочь ей подняться по лестнице. Это жесты, которые кажутся естественными, но создают мгновенную связь. Здесь важно наблюдать за ее реакцией. Если она наклонится ближе или ответит положительно, продолжайте. Если она отстраняется или кажется, что ей некомфортно, отступите. Тонкое прикосновение заключается в том, чтобы посеять семя комфорта и привлекательности, не принуждая к этому. Номер 2 – прикосновения, которые создают немедленную и незабываемую химию. Теперь давайте поговорим о прикосновениях, которые создают химию, о тех, которые она не может забыть. Есть определенные места, где прикосновение оказывает более глубокое воздействие. Легкое прикосновение к ее пояснице, когда вы ведете ее через дверь, или прикосновение руки к ее плечу в момент соучастия – простые, но яркие примеры. Еще одна стратегическая точка – запястье. Кратковременное прикосновение здесь может показаться невинным, но оно вызывает эмоциональный отклик. Секрет в том, чтобы всегда вести себя естественно и уважительно. Никогда не превышайте лимиты. Если все сделано правильно, эти прикосновения создают положительное напряжение, как будто между вами двумя течет невидимая энергия. А это, друг мой, чистая химия. Номер 3 – язык тела. О чем говорит ваше прикосновение без слов? Знаете ли вы, что прикосновения могут передать больше, чем 1000 слов? Это раскрывает вашу уверенность, ваше намерение и даже вашу личность. Неуверенное или нервное прикосновение передает неуверенность, а твердое, но нежное прикосновение показывает, что вы знаете, что делаете. Обратите внимание на язык своего тела, прежде чем прикасаться к ней. Если вы напряжены или чувствуете себя некомфортно, она это почувствует. Расслабьтесь, поддерживайте зрительный контакт и используйте прикосновение как продолжение того, что вы говорите устно. Например, если вы рассказываете забавную историю, легкое прикосновение к ее руке в самой высокой точке усиливает эмоциональное воздействие. Помните, прикосновение – мощный инструмент, но он должен соответствовать вашему общему языку тела. Если ваша поза уверенная и расслабленная, ваше прикосновение будет интерпретировано точно так же. Номер 4. Как интенсивность прикосновения может формировать желание. Не все прикосновения одинаковы, и интенсивность прикосновений может полностью изменить посылаемое вами сообщение. Легкое, короткое прикосновение можно интерпретировать как дружеское или случайное, а более твердое и продолжительное прикосновение создает напряжение и желание. Но ключевым моментом здесь является знание того, когда следует действовать, а когда отступать. В первые моменты взаимодействия прикосновения должны быть легкими и тонкими. По мере роста связи постепенно увеличивайте интенсивность. Например, прикосновение к плечу может превратиться в короткое скольжение вашей руки вниз по ее руке. Это создает естественный прогресс,
который делает взаимодействие интересным и позволяет избежать агрессии или спешки. Поймите, что физическое прикосновение – это танец. Вы регулируете интенсивность в зависимости от ее реакции, формируя ее желание, не переусердствуя. Номер 5. Почему время касания так важно? Выбор времени может стать решающим фактором между успешным прослушиванием и катастрофой. Если вы прикоснетесь к нему слишком рано, он может показаться агрессивным. Слишком поздно, и вы можете упустить возможность подключиться. Идеальное время зависит от динамики взаимодействия. Если она смеется, расслаблена и вовлечена в разговор, самое время прикоснуться к ней. Но если она кажется отвлеченной или неудобной, подождите. Прикосновение должно дополнять момент, а не форсировать его. Например, во время общей шутки или когда вы вместе наблюдаете за чем-то интересным, короткое прикосновение к руке или плечу естественно и приветствуется. Прикосновение в нужный момент показывает, что вы осознаете окружающую среду и энергию между вами, что увеличивает ваше притяжение. Номер 6. Разница между дружескими и выигрышными касаниями. И последнее, но не менее важное. Вам необходимо понимать разницу между дружеским прикосновением и победным прикосновением. Дружеское прикосновение обычное, например, похлопывание по плечу или быстрое прикосновение руки. Это дружелюбно, но не вызывает напряжения или желания. У прикосновения завоевания есть намерение. Он более продолжительный, интимный и вызывает эмоциональную реакцию. Например, прикосновение к ее пояснице во время прогулки или удерживание ее руки на секунду дольше, чем необходимо, создает момент близости. Ключевым моментом здесь является контекст и намерение. Не путайте эти два понятия, иначе вы рискуете быть неправильно понятыми. Научитесь использовать прикосновение как инструмент, позволяющий четко, но тонко сообщить о своих намерениях. Номер 7. Создание близости с помощью прикосновений, не вторгаясь в ее пространство. Если вы хотите создать близость с женщиной, вам нужно понимать, что прикосновение – это не только физический контакт. Речь идет о сообщении, которое вы передаете этим жестом. Самая большая ошибка, которую допускают мужчины, это попытки усилить связь, неловко или даже не осознавая этого. Чтобы создать близость, прикосновения должны быть постепенными, уважительными и тонкими. Например, короткое прикосновение к руке, пока вы подчеркиваете какую-то точку, или легкое прикосновение к руке, когда вы вместе смеетесь. Эти жесты создают близость, не кажутся агрессивными или агрессивными. Секрет в том, чтобы обращать внимание на ее ответы. Если она подойдет, поддержит зрительный контакт или ответит жестом, вы на правильном пути. Уважение к ее пространству не только показывает, что вы внимательный мужчина, но и позволяет ей чувствовать себя комфортно, раскрываясь эмоционально. Настоящая близость строится на терпении, а прикосновение – это инструмент, который при правильном использовании естественным образом ускоряет эту связь. Число 8 – прикосновения, демонстрирующие мужскую безопасность и уверенность. Женщины могут понять свое эмоциональное состояние с помощью простого прикосновения. Неуверенный или тревожный мужчина склонен прикасаться нерешительно или преувеличенно, в то время как уверенный в себе мужчина использует прикосновение как продолжение своей сильной и уравновешенной личности. Твердые, но нежные прикосновения передают безопасность и стабильность. Например, здороваясь с ней рукопожатием или держа ее за руку, когда она переходит улицу, продемонстрируйте твердость, но не показывайтесь грубостью. Другой пример – прикосновения к спине, которые, если делать их осторожно, говорят о том, что вы контролируете ситуацию. Помните, доверие – это не агрессия. Это способность продемонстрировать, что вы довольны собой и взаимодействием. Прикосновение – отражение вашей эмоциональной энергии. Если вы спокойны и уверены в себе, она почувствует это и, естественно, будет привлечена вашим присутствием. Номер 9 – важность постоянства в физическом контакте. Одна из вещей, которая больше всего смущает женщин, это отсутствие последовательности в физическом контакте. Многие мужчины начинают спорадически прикасаться, но затем колеблются или полностью прекращают, создавая ощущение оторванности. Чтобы поддерживать влечение и химию, важно, чтобы физический контакт был постоянным на протяжении всего взаимодействия. Это не значит, что вы должны прикасаться к ней постоянно, но моменты прикосновений должны протекать естественно и следовать за ходом разговора.
Например, если вы начали с легкого прикосновения к руке, по мере углубления связи вы можете переходить к более частым и интимным прикосновениям. Такая последовательность создает ощущение стабильности и эмоциональной безопасности, показывая, что вы присутствуете и вовлечены. Прикосновение похоже на танец. Если вы остановитесь посередине, энергия исчезнет. Сохраняйте импульс и позвольте химии взять верх. Номер 10. Как нежное прикосновение может вызвать сильные эмоции. Никогда не недооценивайте силу нежного прикосновения. Иногда самый простой жест оказывает самое сильное эмоциональное воздействие. Нежное прикосновение вашей руки к ее руке во время разговора или легкое прикосновение к ее лицу, когда вы убираете прядь волос – это жесты, вызывающие глубокие ощущения. Секрет этих прикосновений в стоящем за ними намерении. Они должны быть внимательными, как будто вы проявляете заботу и интерес. Нежное прикосновение активирует эмоциональный отклик, выходящий за рамки физического, создавая ощущение комфорта и притяжения. Но будьте осторожны, деликатность не означает колебаний. Будьте уверены даже в самых мягких жестах. Сочетание намерения и контроля в прикосновении превращает простой жест в нечто запоминающееся и трогательное. Число 11 – неожиданные прикосновения, вызывающие женский интерес. Неожиданность и спонтанность – ключевые составляющие поддержания интереса женщины. Неожиданный, но удачный штрих может создать уникальный момент, который она не скоро забудет. Например, во время прогулки вы можете осторожно потянуть ее за руку, чтобы провести через оживленное место. Или, пока она говорит что-то смешное, легкое прикосновение к плечу может подчеркнуть момент соучастия. Эти прикосновения работают, потому что разрушают рутину и привносят элемент новизны во взаимодействие. Но ключевое слово здесь – натуральность. Если прикосновение кажется отрепетированным или вынужденным, эффект будет прямо противоположным. Спонтанный и неожиданный жест покажет, что вам комфортно и безопасно, что, в свою очередь, увеличивает привлекательность. Номер 12. Превращение прикосновений в искусство соблазнения. В конечном счете, овладение физическим прикосновением – это больше, чем просто знание того, где и когда прикасаться. Речь идет о превращении физического контакта в опыт, который углубляет связь и создает незабываемые моменты. Это требует внимания, практики, прежде всего, уважения. Искусство прикосновения – это понимание нюансов взаимодействия и адаптация вашего контакта к требованиям ситуации. Легкое прикосновение вначале создает комфорт, более продолжительное прикосновение усиливает влечение и спонтанный жест создает уникальные моменты. Прикосновения должны быть естественными и никогда не казаться расчетливыми. Помните, настоящее соблазнение заключается не в следовании инструкциям, а в понимании того, как сделать каждый жест уникальным и значимым. Когда вы овладеете этим искусством, физическое прикосновение перестанет быть просто движением. Это становится основой мощной эмоциональной и физической связи. Эти 12 столпов физического прикосновения являются основой для изменения вашего взаимодействия с женщинами. Но вот предупреждение. Знания без практики бесполезны. Вам нужно применять эти стратегии с уверенностью и уважением, всегда адаптируясь к контексту и ее реакции. Прежде чем уйти, поставьте лайк, подпишитесь на канал и поделитесь этим контентом со своими друзьями, которым тоже нужно научиться искусству прикосновений. Помните, физическое прикосновение – это язык, а каждый жест – это слово в диалоге соблазнения. Используйте это, чтобы создать настоящие, незабываемые связи. Игра в ваших руках.